Добрый день, дамы и господа! Вас приветствует компания «Мир камина», город Минск. Хочу вам представить нашу очередную работу. Камин выполнен из кафельной облицовки фирмы Кафелькар. Топка немецкая фирмы Brunner, модель 57×67, компактная. Мы решили распалить вам данный камин и показать возможности данного оборудования, данной топки, и как здесь горит огонь, как происходит процесс сгорания. Коротко могу сказать, что топка выполнена из листовой стали толщиной 4 мм, внутри она усилена шамотом, толщина плит 6 см, что увеличивает массу топки и тем самым увеличивает ее теплоемкость. Это надо для того, чтобы достичь топливной температуры 440 градусов. Та самая температура, которая необходима для того, чтобы сажа не образовывалась ни на стекле, не цеплялась ни за стекло, ни за стенки топки. В нижней части находится регулятор подачи воздуха, сейчас он полностью в открытом состоянии. Если я его перекрою, вы сейчас посмотрите, что будет происходить с огнем. Пламя тухнет, соответственно, герметичность такая есть, как вы это можете сами увидеть. Это будет происходить до тех пор, пока полностью она не потухнет. Вернув регулятор в исходное положение, процесс сгорания будет происходить дальше в нужном нам режиме. Вот так вот мы сделаем, и можете посмотреть. Камин горит, как я уже сказал, минут 20-25. Стенки кафеля уже теплые, начинают прогреваться. Кафель польской фирмы Кафелькар очень подходит для нашего региона, поскольку логистика очень удобная. Коллекция кафеля, линейка достаточно обширная, что позволяет нам подобрать кафель под любую топку, любого производителя, любого размера. Кафель – это природный материал, выпаленный из глины, собран данный камин на гидравлические смеси, Хафмёртель. Любим работать со строфланом или с Брюнером. Еще на нашем рынке есть Вольцховер, тоже смеси такого же принципа работы. Когда монтируется кафельная облицовка, в дальнейшем стенки ее будут прогреваться. То есть кафель можно смело перечислить, скажем, теплоемким камином. У нас в Беларуси кафель только начинает набирать популярность, поскольку люди еще не могут переключиться с мрамора. Но когда клиенту стоит вопрос о том, чтобы прогреть помещение, то мраморные облицовки, какие бы они ни были популярны у нас, такой возможности дать не могут, поскольку они собираются по принципу конвекционного типа. Нельзя приклеить мрамор к нагреваемой поверхности, поскольку он лопнет. С кафелем история совсем другая. Он дает очень много тепла, тепло приятное. Господа, время с момента, когда мы распалили наш камин, уже минут 45. Как вы видите, шамот в топке желтый, чистый, вся сажа сгорела, выгорела, теперь она на него не садится. Стенки кафеля очень теплые, кафель уже аккумулировал тепло. После того, когда закончится процесс горения в топке, мы можем перекрыть подачу воздуха для того, чтобы не выхлаживать топливник холодным воздухом свежим. И в помещение будет еще долго отдаваться тепло, которое на себя аккумулировал кафель. Это большой плюс кафельных каминов и теплоаккумуляционных каминов в частности. Спасибо вам за внимание. Будем монтировать для вас новые интересные камины и снимать про это видео.